Сегодня на столе у президента Украины на подпись лежит закон, который приняла Верховная Рада. Закон очень интересный. Он практически всех людей, всех граждан страны ставит в разряд, извините за такой сленг, в разряд терпил. А бандитов легализует, то есть ставит все с ног на голову. То есть добропорядочные граждане, которые имели несчастье связаться с банками, с какими-то кредитами, оказываются в зависимости не только от банков, но и от конкретно откровенно бандитствующих элементов. Что это за закон? Я попросил Михаила Стрельникова рассказать более подробно, как эксперта в финансовой сфере. И чем он действительно так опасен для нашего общества? Что, к чему это может привести? Что увлечет за собой этот закон? Да, ну, смотрите, закон о частной исполнительной службе, который уже несколько раз прокатывали в Верховной Раде, и который, наконец, депутаты приняли, я так понимаю, под достаточно сильным давлением был принят, и давление это было со стороны коллекторов, со стороны, ну, скажем так, со стороны тех организаций и тех групп, которые, кроме как бандитами, слова другого не подберешь. На сегодняшний день у нас появилась достаточно большая и достаточно активная прослойка черных нотариусов, которые переоформляют имущество абсолютно противозаконно и тому есть подтверждение решения судов, вступившие в законную силу. Отнимают имущество у заемщиков, переписывают его на коллекторские компании, потом приходят коллекторы. Коллекторы это, собственно говоря, не надо стесняться этого коллектора, это банд формирования. формирования, которое формируется особенно в последнее время за счет лиц, приехавших из Донецкой, из Луганской области, которые, ну, собственно говоря, зарабатывают так, как могут и так, как умеют, как привыкли зарабатывать. И вот эти бандформирования получают в себе э, в помощь, в поддержку э, закон о частных исполнителях. Что такое частный исполнитель? То есть у нас на сегодняшний день есть государственная исполнительная служба. Сказать, что она не справляется совсем со своими обязанностями, что она захлебывается в делах, что э, каким-то образом вот произошел какой-то сдвиг, который, ну вот без частного нотариата мы уже просто не можем. Такого нет. То, но, есть, простите, простите, что перебиваю, Михаил, то есть получается, что на самом деле проблем с государственной исполнительной службой не было, да? но ее по сути ликвидируют, ну, оставляют ее без дела, а все решения всех вопросов передают какие-то частные, сомнительного характера формирования. Если госслужбы, исполнительные службы на самом деле вполне справляются со своими задачами, какова тогда цель, каков смысл тогда это делать, для чего это поможет делать? Ну, смотрите, частные исполнители, они не могут исполнять решения по поводу государственных органов, по поводу долгов, связанных с государственными органами. То есть э, государственные исполнительные службы, грубо говоря, достаточно сильно сужают э, круг ее обязанностей, э, ей остается конфискация, ей остается, э, скажем так, э, вопросы выселения, вопросы э, государственных органов, но при этом частный исполнитель получает, вот частные исполнительные службы, да, они получают возможность реализовывать имущество э, по решению суда, реализовывать имущество должников на торгах. Это касается и заемщиков, это касается и малого среднего бизнеса. Мы знаем, как у нас проходят и частных лиц, мы знаем, как у нас проходят эти торги. Мы знаем, как у нас на этих торгах люди побеждают. Да? У нас эти торги оспариваются даже тогда, когда их проводит государственный. Сейчас, когда их будет проводить частная лавочка, возведенная фактически этим законом в ран государственный, то это практически у нас возведение бандитизма в ран государств. То есть, если Ющенко еще предлагал бандитам все-таки тюрьмы, то где они должны находиться, то в нынешней ситуации бандитам предлагается закон, который самым натуральным образом будет крышевать ихнее бандитское занятие, и при том состоянии, в котором мы видим на сегодняшний день министерство юстиции, которое не может сейчас справиться даже с черными нотариусами. То есть вот есть ряд нотариусов, один из них это Борис Михайлович Суперфин, достаточно известный частный нотариус, который приехал к нам из той самой Луганской области, и который отбирает э, и переписывает квартиры, и об этом уже и квартиры, и имущество, и об этом есть уже решение судов. И Министерство юстиции на сегодняшний день во главе с министром э, юстиции Петренко решилось на такой отчаянный, в кавычках, смелый шаг. Они его на, на несколько месяцев, на два месяца. Решили право заниматься этой деятельностью. Приостановили право заниматься этой деятельностью. То есть деятельностью. они его просто отправили в короткий отпуск, пока ну, все, вообще все не Ну лето вообще-то да. Лето надо человеку надо отдохнуть. Это при том, что против человека возбуждены уже уголовные дела за его незаконную деятельность. Если Министерство, финанс... Министерство юстиции не может справиться даже с нотариусами, то что говорите частной исполнительной службе, в которую пойдут люди далеко не ангелы? Как вы считаете, Министерство юстиции не может или не хочет справиться? Вы знаете, скорее всего, не хочет, потому что отозвать у нотариуса, скажем, отозвать лицензию у нотариуса, достаточно простая, технически достаточно простая задача, и особенно оснований, вот в случае и вот оснований этим, уже достаточно нотариуса. много. Есть решения, вступившие в судо, вступившие в законную силу, которые подтверждают нарушение им своих обязанности. То есть те нарушения, которые в принципе должны привести к лишению, лишению этой лицензии. Лишению лицензии. Да. Но они ее не лишают, а просто приостанавливают да. на пару месяцев, чтобы человек отдохнул. Да. Да. дают Прекрасить. ему летний вот. вот, то есть ну вот при таком, при такой ситуации надеяться, что Министерство юстиции будет контролировать частные исполнительные службы, но это надо быть очень большим интересным. Это Надо быть просто крайне большим оптимистом. То есть мы получаем, что мы получаем в итоге с подписанием этого закона. Сейчас вот уже в фейсбуке начинает достаточно широко обсуждаться вопрос о том, что поскольку бандиты переходят уже в ранг законодательный, и их функция бандитская уже переходит куда-то совсем не в бандитизм, а в ранг какого-то закона, то у населения не остается никакого выхода для защиты собственных прав и собственного имущества, кроме как защищать это право физически в том числе и вооруженным путем. То есть на сегодняшний день в стране, где идет гражданское противостояние в Донецкой и Луганской области, где есть агрессор внешний, да? где есть достаточно большое падение экономики. Сейчас внедрение этого закона и появление частных исполнительных, частных исполнителей, это практически частные бандитские службы, оно будет способствовать дальнейшему раскачиванию ситуации и приведет в итоге к гражданской войне на всей территории Украины. Кому от этого выгодно, я, честно говоря, не могу понять, кому выгодна гражданская война. Потому что в гражданской войне есть люди, стороны только пострадавшие. Нету победителей. Как вы считаете, вот Верховная Рада принимала этот закон, они же там приняли его большинством голосов, мне неизвестно подавляющим большинством голосов. То есть э, так называемые народные депутаты, хотя они такие же народные, как я китайский император. Э, народ за них не голосовал, это партийные депутаты, да, которые покупают в большинстве своем, покупают себе э, проходные места в партийных списках на выборах. Э, так же что происходит так да. э, Вот эти ребята э, приняли закон, э, легализующий батформирование. И как я в самом начале нашего сегодняшнего выпуска говорил, людям останется либо оказаться, остаться терпилой, которого обберут частные бандитские уже легализованные формирования, либо браться за оружие и оружие, силой оружия отстаивать собственные имущества и собственные интересы и права. Но в таком случае у нас рядовые граждане оказываются сразу вне закона. Если банформирование узаконивается поняли, этим законом, да. то обычный нормальный человек, он сразу же переходит черту закона и становится вне закона, то есть либо терпила, либо преступник. Совершенно верно. То есть выбор крайне небольшой, с этим, с этим законом выбор получается у населения крайне небольшой, либо ты соглашаешься отдать все и буквально в нижнем белье уйти в никуда картонную коробку, либо ты должен защищать себя и свою семью, свое имущество какими-то, скажем так, уже действиями, которые будут выходить за рамки законодательства. Скажите, а были ли какие-то уже прецеденты, связанные вот с частными исполнителями, или с коллекторами, с пределами коллекторов? Но об этом, в принципе, пестрит весь интернет. Но знакомы ли вам конкретные случаи? И я, как это все происходило? Я, приведу, я даже приведу пример конкретный. Пример. Э, один из э, людей, которые являются нашими клиентами, обратился ко мне с просьбой э, помочь ему, когда в 11 часов ночи э, к нему позвонили в дверь на этажном доме позвонили в дверь позвонил человек в майке с э, криком ты меня заливаешь открывай быстро дверь человек поскольку мы не знаем своих соседей внизу человек без всякой задней мысли дверь открыл к нему ворвались коллекторы началась поножовщина поножовщина началась достаточно серьезная он и его семья пострадали самое интересное что полиция опросив этих коллекторов она их отпустила и на мои вопросы был там я был еще один адвокат по уголовному делу. И на наши вопросы, а почему же отпустили коллекторов, полиция ответила очень чудным ответом. Они сказали, ну никого ведь не убили. То есть мы, с точки зрения полиции, мы имеем право на то, чтобы наших обидчиков хотя бы арестовали, только если они нас убьют. Если они нас порежут и нас повезут в больницу зашивать, то это еще не повод даже для того, чтобы их арестовать. Даже для того, чтобы их арестовать. Знаете, 90-е отличаются от нынешней ситуации тем, я помню, я был и в 90-е, отличаются от нынешней ситуации тем, что когда ты приезжал к пострадавшим, были тогда бандиты. Бандиты уже аккуратно лежали мордой в землю, в кайданках. И, собственно, следователь, перед тем, как их грузили в машину, следователь, опрашивал их сверху. Они отвечали оттуда снизу. То есть никто с ними уже не церемонился. Сейчас мы получаем даже по э, коллекторам, которые находятся на сегодняшний день, нету такого закона о коллекторской деятельности. На сегодняшний день они работают за рамками закона. И они уже фактически занимаются бандитизмом. А теперь представьте себе, что появляется служба частных исполнителей, которые прикрываются уже законом, которые размахивают этой книжечкой и кричат, да, мы тут по закону, мы пришли по закону, грабить и убивать мы пришли по закону. Ну вот, это и есть то, что, в принципе, о чем мы с самого начала и сказали, что принимается закон, по которому бандитизм входит в легальное поле, а обычные нормальные люди, если имеют хоть какие-то долги, хоть перед какой-то институцией, неважно, государственной ли, либо частной ли, там, банк, ли, неважно, перед любой институцией, он может уже не спать спокойно, он может спокойно лишь ждать, когда придут ребята да, там, вот с такими там, перебитыми там трещами э и угрожая оружием забрать все, что посчитают для себя нужным, потому как э, регулировать э, какие-то взаимоотношения, то есть насколько можно грабить кого-то, до такого пока закон не дошел, но я думаю, что и это не загорание. Я По... думаю, да. Так как мы движемся в этом в этом плане, можно ожидать и такого. Э ваш прогноз, к чему это все в итоге может привести? Знаете, я бы очень хотел в своем прогнозе ошибаться, но я считаю, что если этот закон будет подписан президентом, то мы стоим на пороге гражданской войны. Вот это мое такое субъективное. Мнение. Вот что мне э, очень понравилось, в различных фокус-группах, в интернет-сетях э, раскачивается общественное мнение по поводу того, что якобы в этом законе нет ничего страшного, что деятельность этих частных исполнителей регулируется законом, у них же нет там прав на то, у них прав нет на то и так далее. Но ведь по сути-то от этого суть от этого не меняется, бандитизм узаконивается. И если не было закона, коллекторы порезали должника, вот, и полиция их спокойно отпускает, и никаких последствий далее не было, то что они будут творить, когда будет принят закон. Совершенно верно. И вот такое можно было бы дать пожелание людям, или может быть какую-то инструкцию к действию, как предотвратить беспредел, как от него уйти. Может быть, я не знаю, собраться людям под стенами здания администрации президента и потребовать не подписания этого закона, или какие-то другие действия совершить, желательно в рамках права, в рамках Конституции, для того, чтобы предотвратить этот беспредел. Вы знаете, по, по моей точке зрения, если президент все-таки этот закон подпишет, я очень надеюсь, что у него хватит ну, во всяком случае, мудрости не раскачивать страну в сторону гражданской войны. То есть не подписывать? Не подписывать, да. Но если все же он его подпишет, то у граждан остается один легальный путь. Это регистрировать официально у себя, регистрировать оружие. Официально становиться участниками охотничьих клубов, официально регистрировать у себя оружие и вооружаться для того, чтобы дать отпор, если к вам пришли бандиты. То есть другого выхода у людей уже не останется. По крайней мере, делать это в рамках, ну, хотя бы действующих, действующих законов. Не просто покупать оружие где-то на, на рынке у кого-то, а покупать его через разрешение, через регистрацию. Но вот по-другому у нас уже ничего ну, как бы не светит. Ну, солнце пока светит. В общем, солнце... Прямо в глаза. Солнце светит, да. Но это пока. Это пока для тех, кто никому не должен. Либо для тех, кто сам является членом коллекторской компании. Да. Да, или, или иного да, бандформирования. Да, или иного бандформирования. Я признателен вам за сегодняшнюю встречу, за очень интересное интервью. Большое вам спасибо. И я благодарю зрителей за то, что они уделили свое время, посмотрели этот выпуск. Уважаемый народ, люди, это ручка. В плохом смысле слова. Думайте. Шайти. Спасибо.